Всем привет, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал Pitch Обзор с вами. Сегодняшний камин выполнен в так называемом рустикальном стиле. Такое направление сейчас очень популярно в каминной сфере, и подобных предложений можно встретить немало. Шамотный кирпич очень практичный и красивый материал, если его умеют правильно обрабатывать. И со временем он не теряет каких-либо своих интерьерных свойств, декоративных свойств, так и практичных. Сейчас я бы хотел акцентировать ваше внимание на дверце нашей сегодняшней топки. Такая форма стекла крайне редко встречается в каминах рустикального стиля. Дверца имеет вертикальный способ открытия. А это означает, что в любой момент из закрытого камина мы можем сделать открытый. А знаете ли вы, дорогие друзья, о том, что идеальная тяга дымохода должна быть равна 12 паскалям? Но, как утверждают специалисты-монтажники, такой идеальный вариант в среднестатистическом загородном доме можно встретить крайне редко. Либо тяга больше нормы, либо тяги не хватает. Идеала, как говорится, практически не бывает. Технологи придумали очень интересный механизм, и называется он регулятор тяги. Специальный вот такой вот барабан, крутя который мы устанавливаем шиберную задвижку на нужный нам уровень. Это мы поймем по картине, которая будет у нас внутри топочной камеры. Огонь, он, конечно же, будет реагировать на эти наши манипуляции, и когда мы сможем полностью контролировать пламя внутри топочной камеры, это значит, что мы настроили шиберную задвижку, адаптировали в некотором смысле наш камин под тягу нашего дымохода. За весь период наших съемок сегодняшних стекло так нигде и не закоптилось. Это может говорить лишь о том, что функция чистого стекла работает на все 100%. Чаще всего в уголке, либо сверху, либо снизу, где-то есть небольшое закопчение такое стекла, потемнение. Тут мы видим совершенно огромное и чистое стекло. Кроме всего прочего, как я и говорил, нашу дверцу можно вот так вот приподнять, и камин из закрытого состояния у нас становится открытым. Ничего не мешает взору, но в любой момент мы можем вот так вот закрыть и, например, куда-то уйти, соответственно, оставив дом в совершенной стопроцентной безопасности. Компания «Домотехника». Камины, печи, котлы, дымоходы. Все, что сохранит экологию и тепло в доме. Комплексная услуга, постгарантийное обслуживание. Белинского, 86. Подарите тепло себе и своим близким. Компания «Домотехника». Камин.ру. В салоне представлен действующий камин.